Налоговая система, установленная в государстве, является неотъемлемой частью его деятельности, так как помогает сформировать основную строчку дохода государственного бюджета. Только при высоком уровне налоговой дисциплины и при грамотном распределении этих средств государство сможет выполнять свои функции. Сегодня в передаче «Амчер» мы хотим подробнее остановиться на деятельности Министерства по налогам и сборам Абхазии. Здравствуйте, Жансух. Здравствуйте. Здравствуйте. Добро пожаловать. Жансух Эдуардович, вот первый вопрос касательно динамики поступления налоговых платежей. Какая у вас информация на сегодняшний день? Ну, абсолютно достоверно можно подводить итоги уже за прошедшие 4 месяца. Динамика достаточно впечатляющая. Если говорить о нарастающем плане за 4 месяца, план у нас составлял 713 миллионов рублей. По факту мы собрали 1 миллиард и 7 миллионов рублей. В процентном соотношении это превышение плановых показателей на 41%. Речь идет о выполнении плановых показателей практически по всем районам. За счет чего удалось получить такую динамику? Ну, здесь нужно отметить, что речь идет о комплексе мероприятий. В первую очередь, если говорить о глобальных, объективных факторах, то, безусловно, имеет место определенное повышение цен на товары и услуги, которые реализуются в нашей стране. Но помимо этого, те меры, которые мы предпринимаем в части увеличения эффективности администрирования налогов, тоже дают свои результаты. И те результаты, которые у нас сегодня, я думаю, что они обязательно сохранят те же темпы роста, и мы закончим этот финансовый год с аналогичными результатами. Касательно налогового законодательства, все-таки он должен быть понятен как и для бизнеса, так и для налогоплательщиков. Насколько, как вы оцениваете, насколько он сегодня понятен налогоплательщикам? Ну, я бы, наверное, использовал немного другой термин. Понятно налоговое законодательство, в принципе, всем. Есть ряд вопросов, которые в нашем налоговом законодательстве или нечетко расписаны, или, как это бывает, противоречат, одни нормы противоречат другим. В этой связи мы тоже запланировали себе с самого начала этого года определенный план нормотворческой работы. На сегодняшний день уже 4 законопроекта подготовлены Министерством по налогам и сборам. Я могу их даже перечислить. Значит, первый закон, который мы подготовили, это был закон об акцизах. Далее мы представили законопроект о внесении изменений в закон о налоге на прибыль. Сейчас на очереди у нас изменения в закон о плате за землю, ну и еще запланированы в течение этого года внесение изменений в ряд существенно значимых для нашей работы законов. Это закон о государственной налоговой службе, это закон об основах налоговой деятельности в Республике Абхазия. Все это необходимо для того, чтобы те пробелы, которые существуют в нашем законодательстве, устранить. Туристический сезон на носу. Какие цели и задачи Министерство по налогам и сборам ставит в этом направлении? Курортный сезон для нашей с вами экономики является достаточно существенным в плане экономических показателей. Мы проводим ежегодные мероприятия по подготовке. О чем идет речь? Буквально на днях, в концу следующей недели, будет завершена серия наших мероприятий по основным, так скажем, курортным районам. Это Гагарский район, Гудаутский район и город Сухум. То есть наши инспекции осуществляют обход всех объектов размещения. То есть уже к концу недели нам будут понятны цифры по
объектам размещения, по койко-местам и так далее. Далее очень важным изменением вот в ближайшее время мы ожидаем внесения изменений в постановление Кабинета министров в части экскурсионных путевок. Здесь нам удалось совершить достаточно такой прорыв, на мой взгляд, информационного характера. Да? Мы создали такую техническую возможность, что организации, оказывающие экскурсионные услуги, теперь будут иметь возможность, прежде чем выехать на маршрут, вводить соответствующую информацию в нашу базу данных. Это удобно и для них, и для нас. То есть проблема с, так скажем, теневым оборотом в сфере оказания экскурсионных услуг будет сводиться к минимуму уже в этом сезоне. Расскажите нам, какие основные задачи управления? Ну, одна из самых главных задач нашего министерства – это контроль за соблюдением законодательства налогового, полнота и своевременность перечисления и начисления налоговых платежей. Вот это основная задача. Вот если говорить о проблемах, с которыми вы сталкиваетесь, вот что вы основные, какие вы можете выделить? Проблемы заключаются, наверное, в первую очередь в том, что налогоплательщики хотелось бы, чтобы были более дисциплинированные, своевременно предоставляли всю отчетность, которая нам необходима, потому что на основании этих данных мы проводим свой анализ, даем информацию, составляем какие-то необходимые показатели. Ну, часто бывает, конечно, после наших контрольных мероприятий есть небольшие разногласия, не всегда налогоплательщик согласен с нашим мнением, возникают, по-хорошему, скажем так, определенные споры, которые стараемся разрешать. Но построение партнерских отношений с налогоплательщиком – это тоже важно, правильно? Конечно, мы всегда стараемся найти в первую очередь общий язык с налогоплательщиком. Хотя мы и проверяем, и доначисляем, и применяем штрафные санкции, но в первую очередь мы стараемся все-таки направить налогоплательщика. На сегодняшний день какие цели у вашего ведомства, какой работой вы заняты? Ну, на сегодняшний день мы, как и вся наша страна, готовимся к курортному сезону, надеемся, что он у нас выйдет хорошим. И проводим тематические проверки, целью которых является определение номерного фонда, койко-мест, открытие новых гостиниц, пансионатов. Какие качества нужны налоговику? Умение общаться, не конфликтовать. Самое главное качество, на мой взгляд, это умение общаться с людьми. Находить общий язык, коммуникабельность, наверное. Еще вот хотелось бы поговорить об особенности профессии налоговика именно вот в нашем обществе, где все друг друга знают, где мы все родственники, друзья друзей. Вы знаете, когда я только начинал свою деятельность в этой структуре, конечно, вот очень мне было тяжело, потому что действительно сталкивался с вот этой вот проблемой. Но потом начали подходить только с буквы закона. Мы понимаем и родство, и друзья, и близкие какие-то отношения, но закон есть закон, его нужно соблюдать всем. В этом и есть преимущество. И нам бы хотелось, чтобы все были равны, налогоплательщики, чтобы не было дисбаланса, чтобы все платили налоги. Не было ни у кого каких-то поблажек. Сколько лет вы уже работаете в налоговой? Ну, в налоговой работаю уже 23 года. Наверняка 23 года ведомство меняется, потихоньку преобразовывается. В начале работы, но эти проблемы практически уже нет. Все как бы складывается так, что работа становится все легче и легче в связи с тем, что у нас очень много внедрений, и техническое внедрение, и много опытных работников в отделе, которые справляются
с поставленными задачами. То есть вы по юридическим лицам, правильно? Да. Предприятия проверяем, да, юридические. Как часто вот бывают плановые проверки? Плановые проверки, согласно закону, мы в год раз проверяем. У нас в законе так. Так, Милана, вы чем заняты? Расскажите, пожалуйста. В данный момент я заполняю отчетность. Организации, которые осуществляют экскурсионную деятельность, отчитываются нам. Это квартальные отчеты по ТУ-1 и отчеты декадные ТУ-2, в которых указывается количество обслуженных экскурсантов, выручка и прочие показатели. Милана, скажите, вот как сегодня можно попасть в Министерство по налогам и сборам? Как вы сюда трудоустраивались? Изначально нужно написать заявление, и после уже, если есть свободная вакансия, вас приглашают на собеседование. Что вот, допустим, вам нравится в вашей работе и что вызывает не очень приятные эмоции? Работая здесь, мы понимаем, какой вклад мы имеем в развитие нашей страны. То есть, если даже это какая-то небольшая частичка, которую мы можем вложить для того, чтобы наша страна развивалась, это уже большое какое-то чувство такое, переполняющее тебя. Что не нравится, ну, это, наверное, то, что было указано выше по поводу отчетности. Даже вот по формированию данного отчета не все налогоплательщики добросовестно относятся к сдаче отчетности, и, соответственно, это затягивает процесс. Да, своевременно. Это затягивает процесс, и мы не можем своевременно сдать отчетность. Оперативное управление, правильно? На данный момент чем занимается ваш отдел и вообще общий функционал отдела? Наша основная задача – это выявление, предупреждение, пресечение налогового нарушения, которое проводится организациями и физическими лицами. Ну, в основном те, кто не любит становиться на учет, без постановки работает, без уплаты налогов. Ваш отдел занимается выездными проверками, верно? Да. Мы выезжаем постоянно, здесь в рабочих местах сидят тогда, когда обрабатывают акты, печатают, пишут, составляют материалы обследований. А так постоянно в районах, в инспекциях. На сегодняшний день у нас идет комплексная проверка города Сухум, где наши инспектора совместно с управлением налогообложения физических лиц проводят полную инвентаризацию всех участков инспекции города Сухум. Там около 12 участков, 12 инспекторов. И вот по результатам этих проверок, результатам анализа будут судиться о работе самих инспекторов на этих участках. Как объекты выпадают из налогообложения? То есть налоговик может не увидеть их? Может не увидеть, а может в таких местах стоят, где показывают, да. Но вообще налоговики должны обследовать каждый раз на участке, что-то строится, что-то новое появляется, они должны ходить, обследовать. Как вы выявляете объекты, работающие неофициально? В основном мы собираем информацию. Мы еще обрабатываем не только, у нас идет сбор информации с таможенных данных, с банковских данных, с балансов выписывается, а также мы обрабатываем информацию, собираем с сайтов. Потом баланс смотрим, потом сравниваем, что по балансу показано, что по таможенным сведениям, что с других сайтов получаем. И потом смотрим, находим, где скрывают налоги, где не всю сумму показывают, не все количество. Материалы составляем, акты пишем. Потом вот эти материалы мы передаем, соответственно, у нас есть управление налогообложения юридических лиц, управление налогообложения физических лиц. Передаем им, и мы совместно потом дорабатываем дальше. Что скажете за свой отдел? Приходит ли сюда молодежь, которая обладает необходимыми знаниями, необходимым багажом знаний? Ну, я вообще, когда отдел создавал, сперва отдел, потом управление сделал. Я когда набирал к себе, я уже 23 года здесь. Когда набирал, я взял одного, который работал в ОБП. Потом второго взял, который работал на таможне.
чтобы можно было информацию получать и оттуда, и отсюда. Так что вот так создавался отдел, потом управление. Сейчас было 3 человека в отделе, а потом сейчас в управлении у меня 6 человек работает, 3 главных инспектора, 2 со стажем, один 22 года, другой 14, а другие молодые, все, кто 3 года, кто 2 года. В общении с людьми сложности возникают? Особенности нашего менталитета, конечно, имеют место быть в нашей работе, но хочу отметить тот факт, что с каждым годом, я вот за тот недолгий период времени, что я работаю в структуре Министерства по налогам и сборам, я хочу отметить тот факт, что понимание у людей, наших индивидуальных предпринимателей приходит к тому, что необходимость уплаты налогов – это как бы обязанность любого, она даже прописана в нашей Конституции. Поэтому, конечно, небольшие могут возникать сложности, но нерешаемых проблем нету. Сегодня у вас получается проверка по Сухуму, правильно? В общем? Да, мы осуществляем проверки именно города Сухум, инспекции. Справляться с поставленной задачей как удается? Когда я приходил, я был новый сотрудник. Благо, у меня были старшие товарищи, которые всегда подскажут, вовремя направят на правильный путь. И общение с ними и работа вместе с ними. В профессиональном плане есть куда расти, но постепенно опыт работы набирается именно вот такими проверками, которые мы осуществляем вместе со своими старшими коллегами. Вот о коррупции в самой системе налоговой службы, как вы с этим боретесь? Ну, что касается коррупции, то борьба не прекращалась никогда. Если в нашем случае выявляются какие-либо факты, где мы можем доказать, что в той или иной ситуации инспектор или должностное лицо налоговой службы совершил преступные деяния, то мы направляем такие материалы в правоохранительные органы. Но зачастую нам удается решать эти вопросы на этапе, так скажем, предварительного расследования, внутреннего служебного расследования. И в случае, если у нас возникают подозрения относительно того или иного инспектора, мы проводим соответствующую работу и прощаемся с ним. Для него это наилучший выход из сложившейся ситуации. За последний год, допустим, бывали ли такие случаи? Установленных фактов коррупционных элементов за период моей работы здесь еще не было, но были, так скажем, определенные решения, по которым люди просто уходили со службы. Управление налогообложения физических лиц, верно? Да. На сегодняшний день вот какие у вас цели и задачи? На сегодняшний день мы работаем занимаемся комплексной проверкой города Сухум. Занимаемся инвентаризацией объектов налогообложения физических лиц. То есть это к туристическому сезону, правильно? Ну да, да. Мы ездим по районам. У нас в прошлом году в Гудаутах была проверка комплексная. Тоже по объектам, по всему району. Каждый объект заходим, акты обследования. Предприниматель, да, он обращается в инспекцию, где он зарегистрирован, ему становится на учет. И, много ли таких примеров, скажем? Допустим, вот в прошлом году по Гудауте определенное количество объектов не стояло на учете, мы как бы поставили их на учет. Ну, с этим тоже сталкиваемся. Ну, такого массового сказать, что люди не стоят на учете, такого нет у нас. Ну, в основном люди обращаются, мы ставим их на учет, подсказываем, какие действия дальше. А вот чем чревата недисциплинарность в этом вопросе? И в практике такое, что мы собираем материал, передаем дела в МВД. У вас в ведомстве сколько сотрудников? 5 человек нас, вместе со мной 5 человек здесь. На данный момент мы занимаемся, я участвую в проверке города Сухум, а также занимаемся сбором, анализом всех
отчетов, предоставляемых отделами инспекции по городу Сухум и району. А также текущей работой занимаемся. Расскажите нам, как вы стали налоговым специалистом? Я работаю уже здесь 5 лет. Просто пришла, написала заявление, и меня взяли на работу. Вот вы относитесь к молодому поколению. Вот за 5 лет какой опыт вы здесь приобрели? Когда я пришла на работу, конечно, было все страшно, но меня научили все, показывали все потихоньку, мы учились этому, постоянно развиваемся, старшее поколение нас учит. Хотелось бы предупредить людей, которые начинают заниматься предпринимательской деятельностью, и предостеречь их от нарушений налогового законодательства, потому что санкции могут быть очень серьезными. Нам не дается право выбора. Законодатель нас наделил такими полномочиями и обязывает при выявлении соответствующих нарушений применять финансовые санкции. Им выгодно, получается, платить эти штрафы, либо все же продолжать укрывать налоги? Вы знаете, на самом деле вести свою деятельность в рамках закона всегда выгоднее. И с точки зрения морально-психологического спокойствия человека, когда он понимает, что он не нарушает закон, ему не за что бояться. С точки зрения того, что государство в рамках программ поддержки малого, среднего предпринимательства, каких-либо иных программ всегда принимает во внимание, так скажем, историю налогоплательщика. В этом вопросе вы еще взаимодействуете со службой судебных исполнителей, правильно? Да, совершенно верно, совершенно верно. У нас выстроилась достаточно такая эффективная модель взаимодействия со службой судебных исполнителей при Министерстве юстиции Республики Абхазия. Речь идет о должниках, которые не уплачивают выявленную задолженность. По прошествии определенного времени, которое у нас обозначено в наших нормативных документах, мы направляем материалы в службу судебных исполнителей. То есть там речь может идти уже и об аресте имущества, и о других более серьезных, так скажем, ограничениях. Вот с 2017 года по май 2021 года налоговой службе удалось вернуть через службу судебных исполнителей порядка 14 миллионов налоговых задолженностей. За 2021 год через службу нам удалось вернуть порядка 13 миллионов рублей за весь год. А если говорить о текущем периоде 2022 года, за 4 месяца 2022 года нам уже удалось вернуть 12,5 миллионов рублей. Это управление антикоррупционного декларирования, правильно? Это достаточно новое управление, ведомство, которое недавно... Сформировалось вот около 2 месяцев назад, и у нас 5 сотрудников, также прошедший конкурсный отбор кадров. При создании нового управления с какими трудностями вы столкнулись? В основном у нас были трудности с пониманием со стороны декларантов по поводу заполнения, потому что очень часто возникали ошибки технического характера. Кто-то задавался вопросом, стоит ли вообще заполнять декларацию. И как раз для этого у нас готовится инструкция, она уже на стадии завершения, о том, как правильно и полноценно заполнить каждый пункт декларации. Чем сейчас на данный момент занимается управление? На сегодняшний день мы занимаемся приемом деклараций, а также их проверкой. То есть проверку мы проводим посредством запросов, отправлением запросов в соответствующие организации. И параллельно мы сейчас осваиваем базу по внесению декларации, то есть она уже на стадии внедрения уже. Вообще много ли чиновников уже заполнило декларации? На сегодняшний день несколько учреждений сдало нам декларации. Мы сейчас планируем уведомлять каждую организацию о том, что своевременно нужно подать декларации. А вот, кстати, касательно 7-го созыва в парламенте, они вот как активно принимают участие?
Если касаться как кандидатов в депутаты, то все кандидаты, практически кандидаты, они сдали свои декларации. Сейчас мы будем ждать декларации как от действующих депутатов. Тех, кто не сдал декларации или же подал недостоверную информацию, какое наказание их ждет? А по закону это освобождение от должности, от занимаемой должности без права восстановления на госслужбе. В практике нашего управления, так как оно функционирует всего-то пару месяцев, пока такой практики не было. Так как вот декларации заполняются впервые, получается, допускаются ли ошибки? Да, в том числе и технического характера очень частые ошибки. Как раз инструкция, она и поясняет и эти моменты, где необходимо обратить внимание на какие моменты, которые возникают. Вот на сегодняшний день сколько деклараций вы обрабатываете? Это были декларации по кандидатам в депутаты, также сейчас уже начинают задавать организации, разрабатывается база, как также упоминалось. Вы скажите, нравится работа? Вы уже 2 месяца здесь. Планируете остаться? Да, несомненно, планирую развиваться в данном направлении, и есть все возможности, которые предоставляются также и министерством для развития, и работа, с которой мы сталкиваемся. Это новый такой виток. Да. Безусловно, здесь есть и интерес, и много возможностей. Правовое управление осуществляет правовую поддержку всей системы Министерства по налогам и сборам. Прежде всего мы занимаемся разработкой нормативных правовых актов по нашей системе. Кроме того, у нас еще ряд функций и задач, связанных, допустим, с составлением и направлением материалов в службу судебных исполнителей по взысканию проблемных недоимок. Работа связана с исключением из государственного реестра налогоплательщиков, с исключением юридических лиц, ну и представление интересов Министерства по налогам и сборам в судебных органах. Также ответы на письма разъяснительного характера, которые поступают от налогоплательщиков по вопросам, связанным с исчислением уплаты налогов. Такая разъяснительная работа тоже проводится с нашим управлением. Вот как часто к вам обращаются налогоплательщики? Как это происходит? Налогоплательщики, как правило, когда у них какие-то вопросы возникают, связанные с исчислением уплаты налогов, в письменном виде обращаются в Министерство по налогам и сборам или в инспекции Министерства по налогам и сборам. В дальнейшем эти обращения поступают в данное управление, и в течение короткого времени мы уже разъяснение по уплате налогов уже тоже в письменном виде подготавливаем и направляем в адрес самого налогоплательщика. Перед нами стоит множество задач, но одной из самых главных задач перед нашим управлением является систематизация работы со службой судебных исполнителей. У нас есть множество проблемных налогоплательщиков. Используя наши механизмы, посредством которых мы не можем обеспечить взыскание налоговых платежей. В связи с этим мы направляем материалы в службу судебных исполнителей. Все районные инспекции формируют материалы, направляют в центральный аппарат. После систематизации мы направляем в службу судебных исполнителей. За 4 года, почти за 4 года было направлено почти 400 материалов и взыскано около 20 миллионов через службу судебных исполнителей. Вот за сегодняшний день в чем заключается ваша работа, чем вы заняты? Проверяю на полноту всех материалов, соответствие сумм, причитающихся в бюджет нашей программой, нашей базой. То есть вы обрабатываете огромный объем информации? Да, мы обрабатываем информацию со всех ведомств, со всех министерств. За день сколько, вот, допустим, вы можете обработать? Ну, иногда материалы поступают около 20 материалов в день. Расскажите, какие основные функции выполняет ваше управление? Основная функция – это составление отчетности. При этом основными отчетами, которые мы формируем, являются поступление налоговых платежей в бюджет,
При этом мы рассматриваем и те платежи, которые поступают, фактически внесены, а также подлежащие к внесению в бюджет. Общая сумма недоимок у нас отчет, который формируется по регионам республики, при этом с позиции проблемные и текущие недоимки. Также анализ отраслей народно-хозяйственного комплекса, отчет по организациям и предприятиям нашей республики, по субъектам экономики. Вам, получается, постоянно нужно осваивать большой объем информации. Это наверняка тяжело. Да, это бывает тяжело, порой, когда необходимо предоставить срочно, оперативную информацию. Та информация, которую мы обрабатываем, она очень важна для руководства, как нашего министерства, так и в целом для республики. Поэтому необходимо предоставить качественную и своевременную информацию. При этом обработав довольно большой бывает поток информации. На сегодняшний день наш специалист нашего управления занимается составлением такого документа, как уведомление и принадлежности платежа. Данный документ представляется в управление казначейства. Составляется он исходя из того, что была совершена ошибка в платежных документах или по запросу самого управления казначейства. В нашем управлении также производится работа по обработке, хранению данных, поступающих от таможенного комитета. Данные обрабатываются и затем передаются либо руководству, либо управлением в зависимости от запроса. Сейчас, на данный момент, мы работаем над отчетом по начислению налоговых платежей, проводим сравнительный анализ текущего периода с аналогичным периодом прошлого года и высчитываем процент. Управление анализа, правильно? Да. Вот расскажите о своем ведомстве. Основными функциями и задачами управления анализа являются это осуществление аналитической работы, анализ состояния платежной дисциплины, проведение анализа отчета, подготовка заключений по ним, прием отчетов по форме УСР, это услуг средств размещения от налогоплательщиков, контроль за своевременной сдачей расчетов, деклараций, бухгалтерских балансов и принятие мер в отношении нарушителей, выдачи справок об отсутствии задолженности, участие в проведении комплексных мероприятий инспекции Министерства по налогам и сборам Республики Абхазия. По республике на налоговом учете сколько налогоплательщиков состоит? Количество состоящих юридических лиц по Республике Абхазия около 4699. Количество индивидуальных предпринимателей, состоящих на учете в Республике Абхазия, около 13179. В управление камеральных проверок поступает информация от наших налогоплательщиков, организаций и индивидуальных предпринимателей, которая предоставлена ими в виде бухгалтерской отчетности и расчетов, соответственно, в их территориальной инспекции. Далее эта информация нами анализируется, сопоставляется с теми данными, которые поступают в наш программный продукт автоматически из других ведомств, таких как Управление казначейства при Минфине и Государственный таможенный комитет. Мы также сопоставляем все эти сведения с информацией, получаемой нами из внешних источников, в том числе и по нашим запросам, например, из банков наших, то есть из финансово-кредитных учреждений нашей страны, нашей республики. Далее, опираясь на проведенную работу и анализ, нами составляются соответствующие отчеты, докладные, справки, где, согласно определенному критерию, формируется ряд налогоплательщиков, у которых, допустим, усматривается признак недобросовестного, например, налогоплательщика. Часто ли бывают нарушения? Ну, конечно, да, нарушения бывают, нарушений, к сожалению, пока много. Одним из основных тоже видов контроля, которым мы здесь занимаемся, это правомерность применения налогового вычета по налогу на добавленную стоимость. У вас есть в ведомстве возможность повышать квалификацию сотрудников? У нас такие мероприятия обычно проходят централизованно. К нам приезжала делегация с ФНС России в конце прошлого года, и результатом их приезда стали в том числе переговоры по как раз-таки возможности повысить квалификацию наших сотрудников на
территории нашего стратегического партнера в России. Все это проходило в рамках программы по гармонизации нашего законодательства, нашего и российского. Каким образом назначают руководителей ведомств? То есть, это часто бывает, продвигают тех, кто давно уже здесь работает. Вот, например, как вы стали начальником? Я работаю в Министерстве по налогам и сборам с 2006 года. И если говорить конкретно обо мне, то я думаю, я могу сказать, что я выросла в этой системе. Зачастую все-таки у нас руководящие должности занимают именно те, кто в нашей системе выросли, кто знает систему изнутри. Здесь у нас управление информационных технологий. Расскажите о работе, которую вы проводите на сегодняшний день. Основной задачей нашего управления является повышение эффективности работы налоговых органов путем внедрения современных технологий в налоговое администрирование. Без каких знаний специалист по налогам и сборам сегодня не может устроиться на работу, потому что информационные технологии идут вперед? Здесь сложная ситуация. Здесь профильных специалистов нет именно в сфере информационных технологий. Здесь работает экономист, бухгалтер, экономист. Специфика этой деятельности такая, что мы не можем привлечь в силу того, что небольшие оклады, профильных специалистов у нас нет. С какими трудностями вы сталкиваетесь изо дня в день? Бывает непонимание сотрудников, бывает непонимание наших налогоплательщиков, каких-то нюансов. Но стараемся, как-то растем, развиваемся. Уже создан второй программный продукт, объединенная база, много чего в ней учли. Как сайт может помочь обычному человеку, предпринимателю? Нет, на сайте реализовано уже немало функций. Можно посмотреть карточку лицевого счета, можно получить бесплатную выписку с сайта. Расскажите нам, какие конкретно услуги можно получить через сайт? На сегодняшний день уже каждый налогоплательщик в первую очередь, это уже было давно реализовано, может посмотреть свою карточку счета, зная свой логин, пароль, ознакомиться с тем, какие у него задолженности на сегодняшний день. Далее также была реализована возможность сдачи некоторых видов отчетов. Например, один из них – это отчет по акцизным маркам. Не всегда удобно приходить в инспекцию, сдавать этот бумажный вариант. Иногда удобнее просто сесть за компьютер и сдать его онлайн. Далее реализована возможность посмотреть какие-то записи из реестра налогоплательщиков. То есть, если вы имеете с кем-то контакты и не уверены, является он реально официальным каким-то лицом, вы можете просто зайти на наш сайт и ввести его данные, просто наименование организации, или имя, фамилия, отчество, и вы увидите информацию об этом человеке. И одно из последних – это внедрение личного кабинета для индивидуальных предпринимателей. Здесь уже более развернутый функционал. На сегодняшний день индивидуальный предприниматель имеет возможность вообще по минимуму контактировать с налоговыми органами, может вести свою деятельность, грубо говоря, из дома, сдавая отчетность из дома и оплачивая свои налоги через банк. Сколько организаций подключилось? Пока, как я сказал, это не организации, это только индивидуальные предприниматели. С организациями вопрос обстоит намного сложнее. И данная возможность пока у нас для ИП. Индивидуальный предприниматель, придя и получив свой пароль и логин, может зайти в свой личный кабинет и ежемесячно сдавать свои расчеты. Министерство по налогам и сборам придерживается, вертикальной иерархии, и все наши структурные подразделения подотчетны только центральному аппарату Министерства по налогам и сборам, и, соответственно, отвечать за все неудачи и провалы в области сбора налогов в том или ином районе тоже будем мы. Безусловно, являясь службой, мы должны понимать, что дисциплина в рядах всего министерства должна быть на высоком уровне. В первую очередь я требую соблюдения налогового законодательства от своих сотрудников. И, соответственно, далее мы требуем
того же от наших налогоплательщиков. В целом я хотел бы сказать, что коллектив Министерства по налогам и сборам состоит из достаточно высококвалифицированных специалистов. Здесь наблюдается такой симбиоз молодых людей, которые активно включаются в работу, с людьми, которые проработали даже не один десяток лет в этой структуре. То есть обмен опытом, новые инициативы, проявляемые молодым поколением в части использования информационных технологий, новых каких-то методов решения задач, дает вот такой результат, который мы имеем сегодня.